Так, это коробка от Mercedes гибрида 126 вольт. Мотор находится вот здесь, электро. Сейчас речь не про коробку, а про гибридную часть. У нас висит на подъемнике без вот этого расширителя, точнее удлинителя. И пока вопрос открытый. Что не дает, все время висит ошибка, невозможно адаптировать датчик. Все время какое-то положение вне диапазона. На вопрос дайте датчик какой-нибудь секонд-хенд, принесли целиком коробку. Коробка, как я вижу, более свежая. Она шла как будто, если я правильно нашел по описанию вот этого вот номера, от 350-го какого-то там с 14 по 19 или по 18 год Мерседесы. У нас висит древний более. Какой-то там 13-14. И фишка с кабелем без вот этого вот промежуточного. Зачем это делали на поздних моделях, я не знаю. У нас просто кабель фишка. Цветовая маркировка тоже. Здесь однозначные цвета, не двойные. А у меня там они двойные. И чтобы не заниматься ерундой, типа коробку эту не хочу подключать, снимать, одевать, запрограммировать что-то, буду делать это так. Этот разъем, который в машине висит, с помощью этого сделаю удлинитель. Нашел от какой-то музыки абсолютно одинаковые по положению контакты. Этот одна часть подпилится, точнее не подпилится, а просто обрежется. Это будет идти на коробку. Ну, раз этот хвост лежал, пацаны с разборки обрезали, соединится сюда все соответственно. А провода припаяются к папе, к маме. И та фишка, которая датчика на машине, все это таким образом будет подключено. Вопрос остается, как три фазы. Потому что в момент, когда включаешь режим обучения ротора, резольвера, датчика положения ротора мотора электромашины, он подает, и подозреваю, сюда какие-то, вот как у нас, сигналы, и ничего не происходит. Я пытался подключить осциллограф, а так как датчик работает не на движухе синуса влево-вправо, а на амплитуде, потому что так он работает. Там присутствует 10 кГц. Соответственно, вот как подключить три фазы, остается вопрос открытым. В общем, сейчас буду пока делать переходник. Может, доберусь там как-нибудь рукой, потому что я смотрю только один болт. Вилку выдернуть, хвил закоротить. И, может быть, удастся временно подкинуть по проводам. А есть еще подозрение, что, может быть, так как история мутная, меняли коробки, а вдруг фаза U, допустим, как я бы сказал, ABC, а на другом моторе подписано ABC, или там не подписано, а является другая, там BCA. И получается, в момент, когда происходить должна адаптация, мотор пытается музыкой, слышу, что подает что-то, крутануться, а этот говорит, что не тот сигнал. Как в обычной машине, в старой трахоме, заменить в датчике вращения коленвала индукционного типа, если поменять провода местами, скажем, волна должна идти какая-то там, начинаться с пропущенного зуба, синус из нуля в плюс, а он будет меняться потом из нуля в минус, и какая-то задница наступит. Так и здесь. Здесь датчик не обсуждается, никто его вроде бы не путал, провода. А вот симптом, когда машина пытается обучить датчик, какой-то похожий. Так, здесь все прекрасно чисто, на удивление. Свежая какая-то коробка. То ли лежала где-то, то ли недавно где-то саданули. Вообще, датчик где-то располагается так, насколько я помню, так, под крышкой, переходничок. Ну, то есть электромотор-то тут небольшой, как таковой, он не занимает много места. Сантиметров 6, как плюшка. В интернете, в принципе, если поискать, фотографии можно найти. Только они есть двух видов, как я видел.
Датчик со стороны выходит, это одна конструкция. И датчик выходит с торца, это уже другая конструкция коробки. Я по номерам в коробке тут умничать не буду, я не знаю, мне это не интересно. Я знаю, что у нас вот такая конструкция. Так, и чтобы что-то приговорить, нужно что-то попробовать и синтезировать либо неисправность, либо победу. Поэтому делаться будет сначала сейчас, как когда-то на коробку DSG фольксвагеновскую, удлинитель, чтобы начинался родным разъемом, а заканчивался похожим разъемом и 1,2 метра длиной, похожим разъемом на датчик, чтобы эта коробка лежала на полу, а на машине можно было делать какие-то препарации. После нескольких часов работы был сделан такой переходник. Здесь такое с пометкой, чтобы не перепутать, где черной прорезью самопальной. А с этой стороны уже другая конструкция. И та, что у меня там является пометка черная, это вот это. То есть это идет на датчик спокойно, а это в пространстве вот так спокойно идет фишку. Вся эта колбаса сделана из какого-то любовно найденной бухты компьютерных проводов. Все проверено, все зеркально, то есть зеркально, не зеркально, пин в пин соответствует. На авто это будет выглядеть. Там разъем снимается, его снять крючок специально сделал. Он тут хватает места. Подсоединяется этот белый, а этот в коробку. Коробка лежать будет на полу. Дал подсветку, и вот датчик распотрошенный, он находится прямо в космосе. Для механика Стаса просто космостас. Сейчас я его отсоединю с помощью вот такого вот крюка. Соединил. Из особенностей, как я и говорил, 2013 год. Здесь разъем у меня идет вот в таком вот виде. Он тут видно не коцанный. Датчик. Один задающая катушка, 2 считывающие. Хвил, заземление. Но цвета не соответствовали. Соответственно, искал, думал, что что-то не совпадает. Так, а по поводу этой... Так, а по поводу этой получается вот еще какой-то промежуточный жгут, как я говорил. А здесь у меня его нет. Здесь начинается разъем и дальше идет в шлейф, в жгуты и так далее. Сейчас этот пойдет. Этот разъем будет в коробке, которая здесь принесется. А этот разъем пойдет вверх к машине. Так, и где этот пупсик делал? Это пупсик вот черненький, значит он будет по полукругу. Вот в пространстве, вот как они сейчас, вот так. Так это выглядит в предокончательном варианте попыток. Датчик, небольшой удлинитель родной, дальше припайка, дальше родной коннектор, дальше соединение. Все. Еще как-нибудь бы соединить высоковольтную часть, и вообще был. Коробка подключена к проводам. Провода подключены к моторчику от гироскутера. Он 48-вольтовый и что-то дает. Вот этот вот 12-вольтовый. Для чего я это подключаю? Там 116, 120 вольт это батарея. Дает какие-то импульсы. Это не значит, что все 120, так сказать, в прямом варианте туда валят. Хотя может быть и больше в импульсах. Это не важно. Главное, если я сейчас подключил, мне надо проверить, мне лень еще пока идти за контроллером.
я подключил кабель бэушный. Это я делал специально. Пины великолепные. От стенда какого-то 60-го года, латунно-посеребряные. Великолепно подходят современные вот эти вот, как они там, тип 2, абсолютно одинаковые контакты. Подключил и решил посмотреть, вращается там или не вращается. Не обсуждаю, не говорю, что КЗ там, не КЗ, на земле ничего нету. Так, попробовал крутануть этим. Этот дает только, естественно, работает от 12, когда БЛДС, когда контроллер питается от постоянного 12. Здесь, конечно же, он меньше вырабатывает. А вот эта штука хорошая. Это гироскутерный, тот, что я плавал под водой. Он, если крутишь, естественно, наверное, там может... Сколько он? 36 вольт? 36-40 давал. Но это не напрямую. 36-40 дай, оно сгорит нафиг. В импульсе, соответственно, когда кручу, он там какой-то амплитудой пытается звуки какие-то там издавать. Если я проверял, одну фазу отключаю, на маленьком моторчике, маленький моторчик даже крутится от этого, если толкать этот рукой. Если одну фазу отключаю для проверки, то, естественно, колбасит. Что вот сейчас может происходить? Я хочу сейчас, так как датчик подключен, резольвер подключен напрямую к машине, я сейчас буду подключать, включать зажигание. Из машины будет идти сюда, сколько там, 10 килогерц, опорник. Потом я попробую вот этой штукой, даже слышно, надо сейчас зафиксировать, она видно, как трясется. Я бы сказал, даже вот так сделать. Вот я сейчас кручу. Сейчас как-то закреплюсь и покажу этот дурацкий фокус получше. Вот этот очень туго, как в смоле. Предполагаю, что количество плюсов здесь сколько там, не помню, 27, 30, что-то дохренища. Он все-таки же они низкооборотистые, вот эти. Этот тоже там полюсов дохренища, он не высокоскоростной. Предполагаю, судя по звуку, который я там услышу, он все-таки крутится там, не дергается. Для большей убедительности я, наверное, все-таки возьму контроллер. Подключусь на контроллер, который не нужны датчики холла, и попробую тот контроллер с пистолетом, который у меня есть, проверяю Теслы и всякую остальную трехфазную дребедень. И если мотор вращается нормально, тогда я буду этот разъем подключать на вот этот хвил, закорачивать, опускать машину, пытаться обучить эту коробку. И если ошибка по обучению вне диапазона датчика резольвера уйдет, мы будем ставить целиком эту коробку. — 9х4 батарея, контроллер типа коробка, потом коробки подключатся. Это временное испытание, как это будет работать. Здесь даже есть рекуперация такая классная, клещи вешаешь. То есть такой простой этот вот, и как-то еще рекуперацию умудряется сделать. Так, теперь час X надо вешать на коробку и проверять, что будет. Пока отключаюсь.
перетекевые провода. Хочу проверить, сколько тока, потому что тут опасно играться, если токи большие. 0,00. Ну немного. 0,7. Один ампер. Я подозреваю, что мотор в коробке больше полюсов, чем в гироскутере. Попробую дать больше оборотов. Один ампер ест. 4. Когда большое сопротивление, точнее, когда высоковольтный мотор, сгореть контроллеру меньше шансов, чем при подключении вот этих вот малышей с диким крутящим моментом и с большим прожорливым. Ну, тока до хрена берут. Пять ампер. Короче, мотор крутится. Хотя я, правда, не понимаю, почему. По идее, там какие-то должны быть сцепления. А тут крутится. Хотя я, может, что-то не понимаю. Сейчас попробую притормозить его. Ну затормозилось, все-таки он не напрямую связан. 3 ампера ест, дальше вращается, 3 ампера ест. Это за счет вязкости. То есть там должны какие-то диски слепиться, чтобы она начала нормально. — 5 ампер. Это 5 ампер постоянного тока, а в импульсе тут, конечно, транзисторы пощупать. Ну, 33 градуса где-то. Так, в общем, смело можно делать удлинители и подключать вот этот вот кабель туда на разъем высоковольтный. Самое смешное, что практически шаг между пинами в разъеме практически совпадает с этим разъемом. Ну, конечно же, он больше, буквально на миллиметр. Диаметры те же самые. Можно смело подключать. Дальше буду подключать стар и смотреть, что из этого другого занятия выйдет. Сначала можно показать результат. Время уже за полночь. Значит, надпись Adjustment Value. Компонент у меня тут все время было 0. Эти параметры были нормальные. А здесь всегда было 0, потому что оно как бы не адаптировалось. Испускало некий звук и не обучался. Если сейчас лезть в ошибку, ее нету. Это я в блоке управления, короче, в конвертером. То есть трехфазным этим моторчиком. Опять лезу в параметры. Так, у меня что-то обучилось. Как я это сделал? Если подключать родной провод 3 фазы на место, нажимаешь кнопку обучения. Я понимаю, что издается писк. Как всегда, эти моторчики, контроллеры там пускают музычку для обучения.
Этот поворачивается, но мне как бы вот из всей этой моей практики трехфазных моторов, из виения из говна веревок, казалось, должно быть побольше. Чтобы он что-то там обучился, мало ему дать. Он, наверное, поворачивался градусов только на 20 меньше. Чуть побольше. Что я подумал? Попробовать обмануть. Датчик оставил на месте, подключил колесо гироскутера напрямую. Понятно, что там импульсы идут этому дай 48, может быть, там 36. Его так немного, наверное, пробирает, что даже кусочек ржавчины отвалился от вибраций. Но он тоже не крутится. То есть он как будто хочет, но не может. Симптом, как будто работают 2,5 фазы. Или какая-то частота нереальная, или черт его знает. Не адаптировалась. И самое смешное, что ошибка та же самая была. То есть датчик остается здесь, на колесе импульс приходит. Ошибка та же самая. А если та же самая, значит, как бы он не видит этот процесс. Датчик работает. Сколько там по амплитуде? Осциллограф уже выключил. Приходит одна катушка излучающая и две синус-косинус, горизонталь-вертикаль принимающая. И вот на горизонтали, вертикали, синус-косинус какое-то все-таки, мне кажется, слабая амплитуда. Как бы от вращения начинает что-то там якобы побольше передавать. Или подинамичнее, что ли, когда вращать начинаешь. Так вот, что я сделал? Я подключил свой контроллер от скутера с пультом на мотор. На коробку, точнее. Нажал, он вращался. Сколько там? Раз, два. Оборот в секунду, меньше. А этот нажал на старт. Компьютер Star нажал на кнопку обучения. И в этот момент, он так же самый спустил какой-то звук. Все. Смотрю, ошибка перешла в статус. Статус и что-то там, какие-то данные запрыгнули. Статус интермит, сторит. Сейчас я боюсь тут все это трогать. В память у меня что-то залезло. Значит, в памяти этого блока полумертвого есть. И тут остается вопрос, она заведется или нет. Я подозреваю, что все-таки не коробка виновата. Естественно, потому что уже вторая такая же. А что-то с блоком. Не знаю, бывает и такое, наверное. То ли он входные цепи там потерял от датчика. Хотя, опять же, только что принял, потому что больше было. Больше оборотов давал. В общем, сейчас хочу все это на место соединять. Датчик остается. 3 фазы обратно подключаю. И попытаться хотя бы сымитировать запуск. То есть, будет ли он что-то тут стартовать от этого. Или все-таки стартер замкнет и даст завести первый раз холодный. Потому что там же висел в статус циркут 50 в ключе зажигания. В модуле ключа зажигания. Он видит 50, но как бы не дает на выход. И реле, как бы, которое вроде как работает от блока управления двигателем, не замыкало стартер. Если принудительно замыкать, оно ничего не давало заводку. В общем, сейчас буду соединять все на место. Так, иду пробовать завести. Мотор стоит в положении вертикально. Она уже завелась за кадром. Блок управления подключил тот, который приехал. Всегда, скорее всего, стартер. Зажигание выключено. Так. Мотор, скорее всего, крутанулся. Идем ошибки смотреть.